Какими суммами ворова? Понимаете, давайте сегодня подымем гражданскую ответственность, чтобы она у нас поднялась. Самооборона сейчас принимает заявление. Уже на сегодняшний день принята масса заявлений взятых. Масса. Я, как бы больше обращаюсь сегодня к депутатам, я понимаю, что вы все сидите, вы еще думаете, что у вас сила, у вас мощь, власть, улыбаетесь ухмыляйтесь, ухмыляйтесь, улыбайтесь. Время прошло. Время прошло. И мы... Должен ходить. Если вам кто-то грубит, говорите ему. Начните останавливать этот беспредел. К нему уже привыкли здесь. Понимаете, все решается деньгами. Начала заниматься самооборона, нам уже намекают. Может вы денег возьмете? Понимаете, что происходит? Полная иллюстрация всей власти, всей независимой оппозиции, партии регионов, все. Вот до этого часу, знаете, не пускали никого, как и вас все. Помните эти часы? Да. Так вот, мы все с вами должны понимать, что эти часы безповоротно зникли, прошли. Правильно? Правильно. Да. Я представляю Сукраїнське об'єднання Свобода і Давайте можу сказати З Українське об'єднання Свобода, оскільки немає жодного представника, жодного депутата в Черкаській обласній раді, очевидно, також і не може пропонувати якусь кандидатуру. Ми не пропонуємо жодної кандидатури, де ми наголошуємо. На том, что нынешний президент городовой рады однозначно...